Софокл. Трагедия Антигона. Из уважения к автору текст сохранен. Из уважения к традициям античного театра все роли, кроме главной, играют мужчины. Из уважения к зрителям продолжительность работы около часа. Наблюдать за коронацией великолепного, всевидящего и самого красивого мужчины, по моему мнению, царя Крионта. Пожалуйста, встречайте его. Дебил, ты что парик надел? Итак, только сегодня вы будете наблюдать за царем Крионтом, которого мы выбирали всем говорю, вот. Очень рады всех вас видеть сегодня. Очень рады. Очень рад. Ну вы, как всегда, великолепны. Сделался нашу коронацию. Давайте за царя Крионта. Прекрасный. Привет. Привет. Поздравляю. Спасибо. Измена, слушай. Тяжелы проклятия. Не знаешь, разве Зевс до смерти нас обрек терпеть Эдиповы страдания? Ведь нет такого горя и напасти. Шел вон отсюда. Позора и бесчестия, как с тобой мы в нашей жизни не встречали. Какой указ царем Крионтом дан, ты что-нибудь слыхала? Или вовсе не знаешь о беде, грозящей брату? Нет. Нет, Антигона. Никаких я слов, ни радостных, ни горьких не слыхала. Лишь знаю, что ушло Аргивен войско сегодняшнюю ночь. Вот и все. Не хуже мне от этого, не лучше. В чем дело?
погребением одного из братьев Крё, а у другого отнял честь. Он и Диокло, что в бою за город пал, велел предать земле, и тот Аида стал достоин. Злосчастное же дело Полиника он всем велит не погребать и не рыдать над ним, чтоб не оплакан и земле не предан. Как слышно, сам Криот по доброте своей тебе и мне, да, мне, а потом объявит. Плащ каменный расправы всенародный, ослушнику грозит. Теперь решай, быть благородной хочешь или благородных дочерью дурной? Несчастно, возможно. Крепок узел, мне не стянуть, не развязать его. Согласна труд и кару разделить? Какую кару? В чем твое решение? Своей рукой мертвого зарыть. Как? Хоронить запрета вопреки? Да, ибо это, брат, и мой, и твой, не уличат меня в измене долгу. Подумай, наш отец погиб, отвержен, презираем семя, свои разоблачивши преступления, и очи вырвав сам своей рукой. И мать-жена, два имени единой, с позором в петле кончила свой век. И оба наших брата злополучных, кровь братскую пролив своей рукой, друг друга одновременно убили. Теперь подумай, как одни, оставшись погибнем бедственно, и мы с тобой, закон нарушив и царя веления. Мы женщинами рождены, и нам с мужчинами не спорят. Помни это. Над нами сильный властвует всегда, во всем и в худшем. Мы ему покорны. Я буду подчиняться тем, кто властен. Нет смысла совершать, что выше сил. Как за тебя несчастную не страшно. Не бойся. За свою судьбу страшись. Но только никому не говори. Храни все в тайне. Промолчу и я. Нет! Доноси. Мне станешь ненавистней, коли молчишь, чем если скажешь всем. Ты ненавистна мне с такой речью, и мертвому ты станешь ненавистна. Оставь меня одну с моим безумством. Снести тот ужас. Все не так ужасно, как смертью недостойной умереть. Врубай! We don't need no education. We don't need no thought control. No dark sarcasm in that classroom. Teachers leave them kids alone. Hey, teacher, leave these kids alone. All in all, it's just another brick in the wall. All in all, you're just another brick in the wall.
Kostya! Another break in the... Bobby! What? If you don't eat your meat, how can you have any pudding? How can you have any pudding if you don't eat your meat? I don't know, Dick. 2, 3, 4. Wall! The wall. Было великолепно, мой царь. Я бы мог слушать ваше пение хоть целый день. Правда, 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 правда. Ваше пение похоже на голоса ангелов. Граждане, богами после бури корабль наш в пристань тихую везен. Я помню, что когда Эдип, царствующий здесь в городе, погиб, с его детьми вы пребывали неизменно. Но так как смертью двойной в один погибли день, братоубийством руки осквернив, теперь я власть державную приемлю. Но трудно душу человека знать, сколь не выкажет себя в законах он и власти. Что до меня, мне и теперь год из царей казался наихудшим. А тот, кто друга больше, чем отчизну чтит, такого ни во что не ставлю. Я сам, пусть и зрячий знает зевс, молчать не стану. Видя, что опасность вас ждет, я не возьму вовек врага отчизны себе в друзья. Я знаю, что она всем нам прибежище, и что друзей найдем, плывя одной дорогой с нею. Таким заветом возвеличу город. Теперь же всем я должен возвестить о тех двух братьях, о сынах Эдипа. Я, Этиокла, что в бою за город пал, велел предать земле и совершить над ним обряд достойных благородных. А братьев Этиокла, Полиники, который край свой и богов отчизны, вернувшись из изгнания, сжечь хотел дотла, о нем я возвещаю всем: его не хоронить и не рыдать над ним, и хищным птицам дам без погребения, и сам его оставить знак позора. Так я решил! И никогда злодей не будет мной почтен, как справедливый. Но тот, кто граду будет вечно предан, живой или мертвый, будет мной почтен. Ты в этом волен, великий сын. Кто граду друг, кто не друг. Ты решаешь. Закон, какой угодно применять ты можешь. И к умершим, и к живущим. Ну что еще ты хочешь приказать? Бороться с нарушителем закона. Безумных нет. К тому же смерть мила. Да. Наказание смерть. Но все ж корысть людей перещает и ведет на гибель. Не спешил сюда я в быстром беге. Нет, медлил по пути, колеблясь много раз. И думал, не вернуться ли мне назад. Но все-таки решил прийти. И весть хоть и плохую, а поведать. Но в чем же дело? Перед чем робеешь? Сперва я о себе скажу. В том деле я не замешан. Делавших не видел, несправедливо в нем меня винить. Твой зорок глаз, ты на увертке ловок, и знаю важное, ты скажешь нам. Дурная весть замкнула мне уста. Ну говори, и кончик убирайся. Сейчас скажу. Недавно дело кто-то похоронил и после сам ушел, сухой посыпав пылью по обряду. Что ты сказал? Из граждан кто дерзнул? Не знаю. Ни следов от топора, ни от мотыги куль земли. Все чисто совершили. Повсюду земля суха. Мы впали в изумление.
Молчи, чтоб я не загорелся гневом. Слова твои несносны, будто боги имеют попечение о мертвом. Как? Благодетель этого покрыть? Того, кто шел сюда, чтобы выжечь храмы и законы уничтожить, или злые люди почтены богам? Не быть тому! Но на мой приказ сивых ворчат, мною недовольны, что эти стражники склонены за плату, превосходно знаю я. Ведь ничего на свете у людей, что хуже денег. А того, кто на это дело был подкуплен, в свой день полнит должное возмездие. И я при всех клянусь, что если в погребении повинный не будет мне при дочь приведен, вам смерти будет мало. Вас живыми подвешу я, чтоб наглость ту раскрыть. Узнаете тогда, где добывать себе барыш, и тогда-то вы поймете, что и барыш не всякий бывает нам на пользу. Уж лучше бы отыскался. Только случай решит, он попадется или нет.
Он, кстати, вышел из дворца. В чем дело? Почему я вышел, кстати? Царь! Радость, коль не ждешь ее, бывает выше всяких удовольствий. Схватили мы девицу, когда умершего обрядом чтила. Теперь как хочешь, царь, ее суди. Но где я схватил ты и когда? Она похоронила прах, сам знаешь. Ты с драконом подтвердить готов? Я видел сам, как тело хоронила. Как ее засекли? Как схватили? Ты, головой поникшая, ответь. Так было дело или отрицаешь? Не отрицаю. Дело было так. Ты знала мой приказ? Да, как не знать, он оглашен был всюду. И все ж его ты приступить дерзнула. Не знала я, что твой приказ всесилен, и что посмеет человек нарушить закон богов. Не писанный, но прочный. Потом держать ответ перед богами была я не готова. Знала, что умру и без приказа твоего. Не так ли? До срока умереть сочту я благом. Тому, чья жизнь проходит в вечном горе. Не прибыльна ли смерть? Но знай, слишком непреклонный нрав, скорее всего, сдается. Самый крепкий, коли на огне кулак, скорее бывает переломлен или разбит. Я знаю, самых бешеных коней уздой смиряют малый. О себе не должен много мнить, живущий в рабстве. Она во всем строптивость показала, что дерзостно нарушила закон. Вторая же дерзость первого совершив, смеяться ей в лицо и ею хвастать. Она была мужчиной, а не я. Тогда сошло ей даром своеволия. Будь дочерью она сестры моей, будь ближе всех, кто Зевса чтит в моем дому. Не избежит она своей участи. Я ненавижу тех, кто увлеченный, прикрашен и сделанное зло. Казни меня. Или большего ты хочешь? Нет, не хочу. Вполне доволен был. Чего ж ты медлишь? Мне твои слова не по душе и по душе не будут. Тебе ж противны действия мои. Но если для меня превыше слава, чем погребенье брата своего, и все они одобрили бы меня, когда бы им страх не сковывал уста. Одно из преимуществ у царя — и говорить, и действовать, как хочет. У всех сограждан одна, ты мыслишь так. Тебе не стыдно думать с ними росно? Чтить кровных братьев? В этом нет стыда. А тот убитый тебе не брат? Брат. Общий у нас отец и мать. За что ж его ты чтишь непочитанием? Или ты больше почитаешь нечестивца? Но он мой брат, не раб какой-нибудь. Страшитель Зив, а тот защитник. Один закон, Аида для обоих. Честь разная для добрых и для злых. Не станет другому дракой после смерти. Я рождена любить, не ненавидеть. Люби, коль хочешь, к мертвому хотя. Не дам я женщине с тобой править. В полшейки ты мой дом. Сосала кровь мою. Не знаю, что ты чумы придался мне на гибель. Признавайся, участвовала ли ты в погребении? Или поклянешься, что и знать не знала? Я виновата. Коль сестра признает, и за вину ответ нести готова. Нет, это было бы несправедливо. Ты не хотела, я тебя отвергла. Но ты, сестра, страдаешь. Я готова с тобой страданий море переплыть. Всю правду знают боги в преисподней. Но мне не мил, кто любит на словах. Ты мне, родная, в чести не откажешь. С тобой погибнув мертвого почтить. Ты не умрешь со мной. Ты ни при чем. Ну как мне жить, когда тебя лишусь? Спроси царя. Ему ты угождаешь? Зачем меня терзаешь ты насмешкой? Коли это смех, то в муках я смеюсь. Одна из них сейчас сошла с ума, другая же безумна от рождения. Чем я теперь могла тебе помочь? Спасай себя. Завидовать не стану.
Ты предпочитаешь жизнь, я смерть. Мы почитали разное, разумное. Ну, обеих равная вина. О, будь смелее. Ты живешь, а я давно мертва и послужу умершим. О, государь, и умный человек, несчастье теряет свой рассудок. Как одиноко жить мне без нее? Что значит без нее? Ее уж нет. Уже ли ты казнишь невесту сына? Для села земли разные пригодные. Я не хочу для сына злой жены. О, милый Гелон, как унижен ты. Постыло мне. И ты, и этот брат. Уже ее отнимешь твою сына. Конечно, он же брат руководит. А вы немедленно видите слуги. Ее в дом. Пускай сидят по-женски, по забору. И храбрецы пытаются бежать, когда их как жизнь поступает. Дура! Понюшка! Глупышка! Встаем! Да! Как? Ты чего-то? Ты... Отец, мой сын, мой приговор к твоей невесте не вызвал гнева на отца, ведь тебя всегда снусмил. Отец, я твой, твои благие мысли меня ведут, я же следую за ними. Любого брака мне желаний, ты, руководящий мною, так прекрасно. Вот это сын, ты держи в уме. Все отступает перед отцовской волей. Недаром же мы, смертные, желаем родить себе послушных сыновей, которые могли бы злом воздать врагу, и друга посчитали как отец. А что сказать о тех, кто народил детей негодных? Что себя обузом породил, посмешище врагам? Не подчиняйся ж прихоти, не жертвуй рассудком. И за женщины, мой сын, и знай, что будет холодна любовь, коль в дом тебе возьмет жена дурная. Как врага отвергни эту деву. Пускай боится свой брак с любым, раз я ее открыто обличил, ослушницу, единственную в граде. Правителю повиноваться должен во всем, законным так и незаконным. И тот, кто властям покорен, я уверен, во власти так же тверд, как в подчинении. Нам следует поддерживать законы, и женщине не должен уступать. Лучше мужу куда повернут, но слыть не стану женщиной рабом. Отец, я не в силах утверждать, что ты в своих словах несправедлив, но и другой помыслить правду может. Мне узнавать приходится заранее, что люди мыслят, делают, бронят. Для гражданина взор твой страшен, если его слова не по сердцу тебе. Но я повсюду слушаю и слышу, как город весь жалеет эту деву, всех менее достойную погибнуть за подвиг свой, позорнейшую смертью. Конечно, для меня счастье выше благополучия твоего. И вправду, что для детей отцовской славы краше. Но не считай, что правильны одни твои слова, и кроме них ничто. Кто возомнит, что он один умен, красноречивее всех и даровитей, коль разобрать окажется ничем. И самым мудрым людям не зазорно внимать другим и быть упорным в меру. Ты знаешь, дерева при зимних ливнях, склоняясь долу, сохраняют ветви. Другие же вырваны с корнями. Тот, кто натянет пару слишком туго, будет опрокинут и поплывет, володя вверх дном. Так уступи же ты и умерь свой гнев, затем, что если мнение мое, хоть, мол, я внимания достойна, скажу. Всего ценней, когда с рождения разумен муж, а если нет, что часто случается, пусть слушает разумных. Понял? Так неужели к лицу мне молодому разуму учиться? Справедливости смотреть на дело надо, не на возраст. А дело ли бесчинных почитать? Я почитать не предлагаю. Но в ней как раз таки нет ли порок? Того не подтвердит народ Виванский.
Или город мне предписывать начнет. Не видишь, что сам говоришь как отрок. Или править в граде мне чужим умом. Не государство, где царит один. Но государство — собственность царей. Прекрасно ты один пустыни правил. Он, кажется, стоит за эту тему. Коль дело ты, я тебе забочусь. Негодяй, ты на отца идешь? Я вижу, ты нарушаешь справедливость. Он нрав преступный, женщине подвластный. И скажешь ты, что я служу дурному. Однако же вся речь твоя о И ней. о нас, и о богах подземных. Ты все же, брат, не ступай к ней живою. Когда умрет, за ней умрет другой. С угрозами ты выступаешь? Дерзкий? Сказал бы глупо, но ведь ты отец. Брав женщины! Не лазь, не обманешь. Сам говоришь, других не хочешь слушать. Да? Да. Да? Да. Да. Но, клянусь Олимпом, не на радость меня поносишь бранными словами. Эй, а приведите эту язву. Пусть же у суженого на глазах умрет. Нет, не умрет. Здесь на моих глазах об этом и не думай. Но и мои глаза тебя вовеки не увидят. Ищи иных друзей, ты сумасброд. Пускай идет. Больно горотерит. А эту деву от смерти не избавит. Уж не туда, где людям не пройти. Навеки скажешь, в каменной пещере оставить мало спичи, сколько надо, чтобы осквернение не подвергнуть град. А их она посчитает. Позже, молясь ему, избавиться от смерти. Или, по крайней мере, убедиться, что тщетный труд умеешь почитать. Дура! Дура! Что скажешь? Ну вот. Скажу. Но ты тщательно внимай. Твоих советов я внимал раньше. Ты вновь стоишь на лезвии судьбы. Чувствую. Твой приговор наград на нем полезен. А сметли все отдались в стране и в самом граде птицами и псами, что труп Эдипова терзали сына. Уж боги не приемлют от нас молитв. Уж не кричит, вещая благо, птица упитала напившись жирной крови. Итак, об этом поразмысли, сын. Все люди заблуждаются порою, но кто в ошибку впал, хоть он не ветрен, и несчастный отработан, ведь я упорство оставляю, все исправит. Упрямо безумно назовем нет, смертью вашу убитого не трогай. И доблестно умеешь это добивать. Тебе на благо говорю, полезно у доброго советника учиться. Вы все стреляете в меня, как в цель стрелки. И в провинциальных даже я вами не забыт. Свои сферы оценен и распродан. Что ж, наживайтесь, коли так. Торгуйте. Нет. Если бы даже сердце огни мне бы падать в пищу принесли, я и тогда до смерти не боясь, не допустил бы похорон. Я знаю, не человеку Богу осмелись. Да разве понимает кто-нибудь, что насколько раз он выше всех показ, насколько же написуемый враг великий? Ты страшно прикинутый Штайн. Открой! Открой! Ну, знай, ты моих решений не изменишь. Тогда узнай и помни, что немного рестаний кони солнца совершат, как ты, дитя, рожденное тобой, отдашь за друг и друг. Затем, что ты безжалостно загнал живую душу в темную гробницу, а сам берешь отнявшую подземных прах непогребенный. Такого права нет ни у тебя, ни у богов, то и в противной воле.
За это ждут тебя богини мщения, чтобы тебя постигли те же беды. Подкупленно ли говорю с тобой, узнаешь скоро сам. Такие стрелы гневью вызвал тобой, как лучник я в тебя впустил. И стрелы ветки не уйдешь от них. Я это знаю и смущен. Мне тяжко уступать, но тяжкие беды, которые случатся, будут прямо. Тебе совет, сын Миникея, что делать? Я приму совет. Ступай, веди невесту из пещеры и оскверненный прах похорони. По-твоему, я должен уступить? Увы, мне тяжко, но свое решение я приму. С судьбой нельзя сражаться. Сюда и слуги, все поскорее с собой перки берите, идите все туда, отсюда видно все. А я, коль это решено, пройду ту глупостью, которую связал. Я понял, чти до самой смерти должно от века установленный закон. Так знай, я буду. Ой, извините. Я тебя сейчас поймаю. Ради бога, я так долго Осень ходит по домам, листиком да прутиком. Не займет, но судит нам. Так знай, за дальнюю дали мы такого не желали. Заказать да выведать, все равно не убежать. А листиком да зонтиком смерть приходит в гости к нам. Я тебя не узнаю, да побью. Очевидно, я твоя смерть. Ты под каким наркотиком? Ты под каким наркотиком? Пробиться морским котиком, а смерть приходит в гости к нам, если я тебя. Ladies and gentlemen, please, встречайте стражник. Да, я спасибо. Вот, собственно, вы не волнуйтесь, не огорчайтесь, не радуйтесь, не улыбайтесь. Это не конец, он скоро будет, да. Это как бы просто режиссерское решение, потому что у нас как бы одна актриса, угадайте какая, у нас их очень много, да. Вот Исмен, например, это мужик. Вот, значит, у нас просто одна актриса очень долго переодевается. Вот, поэтому меня сюда выпнули, чтобы я вам забалтывал уши. Здрасте. Собственно, в чем суть-то? Вы вообще понимаете, почему она долго переодевается, да? Знаете что? Ей выделили 3 платья на весь спектакль, а мне одно жабо! Это я так режиссеру говорю.
кто читал Антигону. Если да, то похлопайте, пожалуйста, мне будет очень приятно. Как много людей вообще. Да? А тогда есть люди, которые понимают, что происходит в нашем спектакле. Ладно, давайте я заново спрошу, а вы не хлопайте. Есть люди, которые понимают, что происходит в нашем спектакле? А, нет, ну ладно, вот за этим я как раз таки и вышел, собственно, чтобы объяснить, что происходит. Так, вообще, это такая история о маленькой девочке, которая решила захоронить своего брата, а власть такая: нет, ты не будешь хоронить своего брата, зачем тебе это делать? Она такая: нет, я захороню. В итоге все сдохли, и, короче, они танцевали в раю, да, если не догадались. Вот, собственно, вы пришли к нам смотреть данный спектакль. Вот, знаете, это вообще трагикомедия с элементами абсурда. Нет, ну вы понимаете, что это? Значит, трагедия в том, что нас 6, и у нас вообще нет денег. Нет, вот это реально трагедия. Это очень больно осознавать. Значит, комедия в чем? Комедия у нас вообще самая актуальная, самая забавная в 21 веке. Все умерли. Очень забавно. Маленькая девочка, все умерли у нее. Вот только я жив, там Клёв жив, там вообще клёво, да? Знаете, вот я, например, когда смотрел «Пункт назначения», забавный фильм вообще, угорал, Жака Финияка, ей-богу. Реально, такая комедия была, забавно, удивлен, почему там не было названия комедия. Ладно, собственно, в чем абсурд? Это я обращаюсь ко всем вам в зале. Если тут есть режиссеры будущие, люди, которые будут потом ставить спектакли, да? Вот, значит, вообще Софокл писал Антигону не про Антигону, про меня он писал, про стражника. Зачем рассматривать какие-то проблемы Антигоны, да? Это ж бред! В наше время все люди хотят зарабатывать, я тоже хочу зарабатывать. Прощайте. Благополучно я сам его накликал. Нет сомнений, то верной гибели тропой. Я слышу сына милого. Эй, поднимайтесь скорее вверх, и встав из склепа, взгляните через брешь, где камень сдвинут. Демона ли слышу я, или обманут тебя богами? О, бедный сын, что ж ты затеял? Что замыслил? Какой медведь разум помутился? О, выйди, сын, прошу, молю тебя. Увы, ты правду видишь слишком поздно. Увы, некий бог, увы, обременил меня громадный бог горя. Небесная тяжелая послав, увы, всю радость истребив мою. О муки злых людских страданий. Увы, увы, я весь дрожу. Почему же грудь мою двуострым мечом еще не пронзил никто? Я несчастен, увы, и жестоким сражен я горем. Изобличен покойницею ты. Ты виноват и в той, и в этой смерти. Увы, нет. Другому, раз я виноват, нельзя этих бесов приписать. Ведь тебя убил я, несчастный. Я. Правду я говорю. Уводите меня. Уводите скорее. Уводите. Нет меня. Я ничто. Приди. Приди. Приходи же скорее в последний день. Приведи же жребий лучше мой. Приди, чтобы я дня другого уже не видел. То в будущем, а ты о настоящем заботься. Будущее от богов. Я все желания выносил в мольбе. Нет, не молись. Ведь людям от скорбей неспосланных не обрести спасения. Уводите же вы скорее безумца. Меня. Я ведь убил тебя, сын, и тебя, и некому обратить мой взор. Все, что было в руках, в стороне лежит. И теперь судьба низвергает на меня сострадание. И вынести у меня их нет сил.